22 июня поступило сообщение на пункт связи части о возгорании на третьем этаже в общежитии. По прибытию на место пожара было установлено загорание на третьем этаже открытым пламенем. Э, по месту вызова было определено решающее направление спасения людей. По месту вызова работал, э, работали два звенья ГДЗС. Сложности тушения были в, э, в большом количестве э, людей, которые остались на третьем, четвертом, пятом этажах, этажах которые были сильно задымлены. И Подъездом к самому месту пожара во дворе стояли припаркованные машины. за начальника 9 части, старший лейтенант службы гражданской защиты Русь Сергей Владимирович.